Вериги Сайклинг, творческое объединение велосипедисты под колесами фур, представляет сингл-спид стоицизм. Jamis Dragon Slayer. Jamis Dragon Slayer, переведенный сингл-спид с летнего варианта на зимний, с более легкой передачей, с мясными колесами 27,5+, резина 3.0. Изначально это был комплит, купленный в Триалспорте, рама 520 Рейнольдс сталь с большим количеством бонок. Очень удобно, когда катаешь какие-то ультры, бреветы, если вообще кто-то решит на таком именно байке катать бреветы. Я именно на сингл-спиде в апреле доехал из Тюмени до Москвы. Там 2100 километров у меня вышло в 12 суток. В принципе, сингл-спид котит, что называется, я после этого понял. И как можно чаще именно из всех своих 3 велосипедов я садился на сингл. Сейчас решено перевести и зимний вариант велосипеда с мультиспида на сингл, потому что августовская поездка до Байкала из Тюмени была на этом же байке, только с карбоновыми колесами 29-ми найнеровскими и мультиспидом. Стоковые колеса были поставлены на зимний вариант. Это скраперы i40, передние и задние. Втулки здесь сток формула. Вообще этими втулками я доволен. Они у меня стояли и на других байках. По 5-6 сезонов ходят, при том, что круглогодичное использование у меня идет. Да, ты их обслуживаешь, но быстро они не выходят из строя. Резина стоковая VTB Ranger 3.0, стоит на бескамерке. Особо мне нравятся эти колпачки. По скидочке я их где-то взял в Стисайкле вроде бы. Залит Hermetic Stance. Мне он всегда нравился, никаких вопросов к нему нет.
Поэтому только стенс must have. Система Shimano XT. Педали пеловские, пластиковые. Каретка Shimano Saint. Передняя звезда на 34, 104 BSD, нейтрино. Задняя на 16. Лог какой-то немецкой фирмы, не помню. Тормоза. Стоковые Shimano BL 401 гидро. Я ими доволен, и зимой, и летом, и в минус 35 они робят только в путь. Теперь по карбону. Что у меня остальное стоит? Это руль Marcello, handmade, делался одноименной конторой Marcello. Такая конфигурация туристическая, очень удобно, много различных хватов можно брать, когда ты едешь какую-то ультру. Летом я ставлю лежак сюда. Вот. Не обошлось в этом байке без силикона. Силиконовые грипсы, модно, стильно, молодежно, мягко и приятно мужским рукам. ESI. Карбоновый подсидел Woodman, но не Пьер. И седло. Это Brooks. Brooks Champion Nero B17. Простата скажет спасибо за такое отверстие. Это седло у меня прошло уже многие тысячи километров, наверное, под 1015. То есть я на нем ездил на другом байке, но стояло это седло из Тюмени до границы с Монголией, сгонял до Казани из Тюмени, также вот до Москвы доехал, и на этом же седле Тюмень-Байкал бахнул. Поэтому кожаные седла теперь для меня это наиболее приемлемый вариант, хотя есть у меня также и карбоновое седло Brooks. Но использую для дальников именно такое седло. После перевода байка на single speed вариант, мне еще больше стало нравиться внешний вид. Это аскетизм, это надежность, кондовость. Есть что-то в этом. Не исключено, что и летний вариант, я очередной свой ультрамарафон в отпуске летом попробую на сингле. То есть сейчас по факту этот байк является настолько универсальным, что я могу ездить на нем радиалки выходного дня зимой, где-то по грязи прохватывать, а летом перевожу на карбопушку. То есть у меня становятся карбоновые колеса, 29 уже, они 27,5 плюс. Ну и, скорее всего, на сингл тоже попробую. Вилочка тоже очень удобная, Grey Components, карбон. Все это дополняет к комфортности байка. Когда ты едешь 100 плюс километров, сталь играет, она разгружает руки, у меня не так они забиваются. Если особенно, когда ты за сутки бахаешь 250 километров, карбоновые палки, руль подсидел и вилочка на стали, они не настолько забивают мышцы. Как, например, бывало у меня, когда я катался на алюминиевом Кананделе. После 250, например, ну там 200 километров у меня все отваливалось, и спина в том числе. Как говорил апологет синглспид стоицизма Эпиктет, одна жизнь, одна скорость. Этому и следуем. Мактуб.